Каждый год проводятся э, значительные объемы капитальных вложений от реконструкции и модернизации того оборудования, которое сегодня есть. Это инвестиционные программы, которые составляются нашими специалистами, потом проходят экспертизу в Министерстве топлива и энергетики, после этого направляются в НКР, Национальную комиссию регулирования электроэнергетики, и только после этого эта программа считается такой, которая подлежит к исполнению. Ну, вот что сделано за последние годы, я так кратко скажу, не вдаваясь там в глубокие технические детали, которые, наверное, не всем будут понятны. Вот из тех четырех котлов, о которых я сказал, которые были в первую очередь, это 61 по 64 год. Значит, на всех этих котлах мы заменили поверхности нагрева от нулевой отметки до 16. Что это значит? Общая высота котла 30 метров. Вот на каждом из этих петлов от 0 до 16 метров мы полностью поменяли поверхности нагрева в топочной камере. Опять же, много ли это мало. Это если брать в металле трубы, которые мы заменили, это 377 тонн. Но это достаточно много. Это было сделано за последние годы. Каждый год проводился капитальный ремонт турбогенераторов, как первой, так и второй очереди, которые по 55 мегаватт и которые 110. Кроме этого, постоянно проводилось строительство золотовала, что играет достаточно значительную часть, важную часть в жизни города, поскольку это так сказать экологическое состояние в регионе. Вот. Ну и выполнялся еще целый комп большой комплекс работ, в результате которых мы получаем то, что получаем. Стабильное тепло зимой, прежде всего.